что я люблю Сонечку? Ну, за все. Ну, в ней все прекрасно. Нету недостатков вообще. И, ну, и вообще, если мама любит дочку, она же, никто же ее не спрашивает за что. Просто любит. И наоборот. Мам, кому тебе надо кукол такой стать? А, я уже наелась. Ну, что, ты можешь мешать тебе? Да, но я не хочу, я уже просто наелась. Ну, кто тебе еще звонил? Звонил Катя, Илюша. Шла. И все они. Так? Ну, чё? Окей. Each time I cling to your kiss, I hear... Мани мун. Мунис. How many hours? How many moonies per hour? How many hours? 8 hours. 8 hours. Okay. Жили-были три японца. Ятник, цитрак, я цитрак, цитрак, цитрони. Жили-были три японца. Цыпа, цыпа, трипа, цыпа, трипа, трипа, пой. Все они переженили. Всех на цыпе, я цитрак, на цыпе, трипа, я цитрак, цитрак, цитрони, на цыпе, трипа, трипа, пой. Не родились у них дети. Я как цыпи шаг. У яхты драка с цепедрипи шахшара. У яхты драк с цепедрони с цепедрипи дримпопони шахшара шарахшара. Мам, thank you for everything. Thank you for driving to Cafe Savoy in the middle of the night when I tell you that I'm craving it and buying me pastries. Thank you for being my personal chauffeur and then teaching me how to drive in Parallel Park for an entire summer. Thank you for accompanying me on every single hospital visit, doctor's visit, for taking pictures of me at my ugliest and showing them to my doctor. That was really nice of you. Thank you for being the only one to call me fat when I'm getting fat. Thank you for being an example of what I feel like I should be in this world. Thank you for being absolutely ridiculous and not taking anything seriously, for helping me not take anything seriously when bad things happen to me. Thank you for making me take responsibility for my own grades and my behavior. Thank you for making me pack lunches starting in second grade, first grade for myself. Thank you for making me walk to school every single day in high school. Thank you for that one time that I started walking to school not knowing that school was canceled. And then you called me in the middle of my miserable walk through the snow to tell me that school was in fact canceled. Thank you for buying me food and saving it in the fridge for me when I moved to Hackensack. Thank you for being my mutter. Love you. Наши там не забыли, где наши? Да. На присяде вас сфотографировали? На дома и на... Да, у нас кошаменечка, да? Скажите? И Машеньку давай приведу. И бабушку возьми. Ну ладно, не приведу. Смотрим, да? D. Having lots of uncles. Дорогая дочка Сонечка, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе крепкого здоровья, благополучия, долгих лет счастливой жизни, много радости от детей, надежных тебе друзей. Оставайся такой же молодой и красивой до 120. Я очень тебя люблю, крепко целую, твоя мама. Сонечка, помнишь, у нас была собачка? Пыльненькая, хорошенькая. Она все рассыпалась давным-давно. И вот Юра сейчас из Москвы привез нового нам такого друга. Мишка Рома. Он тебя тоже поздравляет. Мы тебя целуем. Бай-бай.
Дорогая Сонечка, поздравляю тебя с днем рождения. Тебя всем сердцем обожаю и доверяю как себе. Сюрпризов радостных желаю в чудесной солнечной судьбе. Чтоб все мечты твои сбывались и жизнь была в тебе добра. Хочу, чтоб чаще улыбалась моя любимая сестра. Мам, сей суперкалифорджелистик экспиалидошис. Супер. Пусть жара цветет и стонет, и уходит в прозапас. День рождения у Сони – это праздник, это класс. Но она его не любит. Крик, пеленки, новые коляски. Ей мечтается в июле о заснеженной Аляске, чуде северных сияний. Что же может быть весомее дня рождения у Сони? Желание здоровья, удовольствие душе, в сердцевине любовольство.